Зал гостиницы «Мирабель Гранд» погрузился в напряженную тишину. В инвалидной коляске у края сцены сидела Александра Блейк, наблюдая, как ее муж Ричард нежно обнимает свою беременную любовницу. «С гордостью представляю вам не только нового креативного директора нашей компании, но и мать моего будущего ребенка», — объявил он. Щелчки камер заполнили комнату, но Ричард не отводил взгляда от Александры, своей жены, с которой он прожил 12 лет. Во взгляде читалось нечто между жалостью и превосходством. «Иногда жизнь дает второй шанс на счастье», — сказал он, поднимая бокал шампанского. Но в тот момент, когда слезы наворачивались на глаза Александры, она улыбнулась. И эта улыбка пробежала холодком по спине Ричарда. 3 года назад Ричард и Александра Блейк считались золотой парой архитектурного мира в Чикаго. Их стеклянный дом на холмах Линкольн-парка символизировал их успех. Он — харизматичный предприниматель, она — отмеченная наградами архитектор. Но все изменилось в один дождливый октябрьский день. Александра проводила инспекцию 14-го этажа их флагманского проекта на набережной реки. Временная платформа рухнула. Несколько операций и долгие месяцы реабилитации позволили Александре передвигаться с ходунками, но в повседневной жизни она оставалась зависима от инвалидной коляски. Ее график теперь состоял из визитов к врачам и физиотерапии. Ричард, клявшийся быть рядом в здравии и болезни, создал безупречный образ преданного супруга для публики. Он нанял лучших врачей, переоборудовал их дом, установив пандусы и автоматические двери, и даже лично курировал выбор дизайна их новой ванной комнат с учетом ее ограниченной подвижности. На благотворительных вечерах, где присутствовали элита города и пресса, он неизменно рассказывал трогательные истории об Александре, всегда заканчивая их восхищенным признанием ее мужества. Но за закрытыми дверями появлялась холодность. Он стал избегать ее. На ежегодном ужине фонда Blackstone, проходившем в историческом отеле «Хейвуд», Александра сидела за дальним столиком, едва заметная за цветочной композицией. «Ваш муж — прирожденный политик», — заметила женщина, присевшая рядом. «Он только что заставил мэра подписать меморандум». «Он всегда был хорош с людьми», — ответила Александра, наблюдая, как Ричард смеется с главой Департамента городского развития. Их роман начинался в архитектурной школе при Мичиганском университете. Александра — сдержанная, умная девушка из семьи инженеров. Ричард — амбициозный студент со стипендией и харизмой. «Он просил меня проверить его проект», — вспоминала она. «Башня была красива, но не функциональна. Я сказала, что при первом же ветре она рухнет. Он не обиделся и пригласил меня на ужин и сказал: «Научи меня также все видеть». Спустя годы их компания BDC Group процветала. Александра проектировала, Ричард привлекал инвестиции. Они построили дома по всей стране. Но после аварии все изменилось. Ричард стал держать ее в стороне. Он отговаривал ее от участия в проектах, уверяя, что она слишком устала. Александра чувствовала, как пространство между ними увеличивается. Она начала замечать пропуски в его объяснениях, в его взгляде. Его прикосновения стали редкими. Его поездки — все дольше. Однажды она получила анонимное сообщение с фотографией. Ричард нежно обнимает молодую беременную женщину. Это была не просто измена. Это была жизнь, построенная в тайне. Собрав доказательства, Александра обнаружила офшорные счета, скрытые активы, покупку пентхауса для любовницы, Джозефины Саттон, их нового менеджера проектов. Но ужаснее всего были медицинские записи.
Ричард координировал режим приема ее лекарств, давая препараты, вызывающие заторможенность и спутанность сознания. Он создавал картину психической нестабильности, чтобы в случае развода получить опеку над ее финансами. Александра начала тайное восстановление. Отказалась от лекарств. Пошла на независимую экспертизу. При поддержке своей сестры Сары и физиотерапевта она собрала документы, доказательства и стратегию. Финальной точкой стал ежегодный корпоративный вечер в доме Блейков. Ричард планировал превратить его в собственный триумф и унижение Александры. Он хотел представить Джозефину как свою новую партнершу и мать ребенка. Но Александра была готова. Когда Ричард начал свою речь, ожидая аплодисментов, она неторопливо покатила коляску к сцене. Зал затих. Александра встала, опираясь на трость, и подошла к микрофону. Ее голос был ясным, уверенным и от первого слова привлек внимание каждого присутствующего. «Прежде чем мы продолжим этот вечер», — начала она, глядя прямо на Ричарда, «я бы хотела прояснить некоторые вещи». Ричард замер. Александра активировала планшет, связанный с системой проекции. На экране за их спинами сменились слайды. Медицинские записи, показывающие, какие препараты она получала в завышенных дозах, диаграммы, где были указаны расхождения в финансовых отчетах, фотографии чеков и переводов, сделанных на имя любовницы. «Меня пытались заставить забыть, кто я есть», — сказала Александра. «Меня пытались сделать зависимой, но я снова стою здесь, и я не позволю никому переписать мою историю». В завершение она показала запись видеонаблюдения со стройки, на которой он отдает распоряжение проигнорировать предписание о безопасности за несколько часов до ее падения. «Это не просто измена», — закончила Александра. «Это предательство, охватывающее мое тело, мою карьеру и мою человечность». Молчание повисло над залом, пока в комнату не вошли представители правоохранительных органов. И в тот момент, когда они подошли к Ричарду, Александра выпрямилась во весь рост, и зал взорвался аплодисментами. Месяцы спустя Александра вернулась к работе. Она восстановила фонд, переименовала компанию в Nova Access Design, выпустила свой первый проект — Центр реабилитации «Феникс». Используя активы, изъятые у Ричарда, она построила пространство, где восстановление и достоинство шли рука об руку. История Александры Блейк не о мести. Это история силы. История женщины, которая прошла сквозь предательство, манипуляцию и изоляцию и вернула себе голос, независимость и будущее. Дорогие зрители, что вы думаете об этой истории? Расскажите, пожалуйста, в комментариях. А если вам понравилось это видео, то ставьте лайк и подписывайтесь на наш канал. До свидания.